Ребята, всем привет! Сегодня я в гараже. Привез на зимовку своего железного коня велосипед. Вон он сзади меня стоит. Приехал, значит, в гараж и прихватил с собой долгожданный Лезерман. Лезерман Wave. Приехал он ко мне со Штатов. Привез мне его кореш мой драгоценный Ильдар. Ильдарчик, тебе привет и спасибо еще раз. Он, значит, был там по работе. Мы с ним списались, я у него спросил, есть ли там в продаже они, он написал да, то что есть. Ну и, соответственно, я его попросил купить. Он приобрел, и здесь уже мы с ним рассчитались. И вот он у меня. Давно я его хотел к себе в коллекцию. Есть у меня Широгоров Неон. Не оригинал, конечно, китайская копия. И Victorinox. Вот. И до кучи вот такой вот мультитул теперь есть у меня. Значит, он идет в комплекте с чехольчиком вот таким. Вот. Обошелся он мне в $97. Это примерно 6500 рублей. Здесь в России продаются они в районе 10, плюс-минус 1000, даже, наверное, 500 рублей. Вот, ну что, откроем, посмотрим, что это за вещь. Обзоры я, конечно же, смотрел на него, причем давно. Серьезная такая упаковка. Ну и вот он сам. Хороший такой инструментик. Жесткий. Пока не разработанный. Вот такой вот он. Компактный. Весомый. Так, где мой Широгоров Неон? Вот он. Вот они. Даже получается мультитул чуть-чуть поменьше. И по ширине они. Мультитул чуть-чуть пошире. Вот. Такой вот инструментик, пассатижи. Так, что тут еще есть? Ни разу я его не держал в руках. И, честно говоря, как оттуда все выковыривать, я не знаю. Так, ну получается вот нож. Вот он. Есть сатинчик небольшой. Достаточно острый. Так. Тоже здесь лайнер получается. В сторону его убираем, и он закрывается. Так. Еще тут получается у нас напильничек с одной стороны. Вот такой вот. Тоже лайнер. Тоже закрывается. Так. Это у нас получается серейторный нож. Тоже достаточно острый. Вот так вот он заточен. С одной стороны вот так. С другой плоская получается поверхность. Аналогично лайнер тут. Так. И это пила. Такая вот. Классная вещица. Так, что тут есть далее?
Так, здесь получается отверточка. Плоская. Если не ошибаюсь, то, по-моему, это отвертка. Тоже оно все фиксируется. Здесь получается наподобие предохранителя. Нажимаем его и складывается. Так. Дальше. Это ножницы. Вот такие вот. Такая здесь педалька. То есть в руку не сильно будет видаться. Ну и сильно острая, сильно толстая, им не порежешь. Угу. Вот так вот он и складывается. И потом закрывается. Так. Как оттуда выковыривать другие инструменты? Сейчас попробуем Victorinox. Отвертка часовая. Хлоп. Думаю, такой балдой неудобно будет открывать, раскручивать болтики маленькие на часах. Так. Что тут еще? Ну и все получается. Так, это с одной стороны. С другой стороны у нас, насколько я понимаю, открывашка. Пока жестко все ходит. Вот такая вот. Вот. И отвертка. Вот такая крестообразная. И с другой стороны биты, плоская отвертка. Сама бита плоская, то есть получается на нее нужно будет набор бит покупать. Называются они BitKit. И стоят они тоже немало денег. Со временем, надеюсь, приобрету. Здесь, значит, получается у нас линеечка есть на внутренней стороне. Вот она идет, вот здесь. Я так понимаю, дюймы и сантиметры. Угу. Вот такой вот Laserman Wave. Теперь он есть у меня в коллекции. Считаю, что будет помогать он мне в повседневных нуждах. Так. И посмотрим мы еще. Здесь инструкция. Такая она разворачивается, она огромная. И есть даже на русском языке. Вот такая вот портянка. Так, это просто вкладыш. Здесь описание основных 17 функций, которые есть у Laserman Wave. Так, и здесь, значит, у нас вот такой чехольчик. Вот так вот он в чехольчике смотрится. Здесь есть вот такая лямочка, можно на пояс повесить, на ремень.
по бокам чехла вставочки. Вот они. Так, сейчас покажу. Вот так вот можно сюда вставить. Ну, кто что вставляет. Я видел даже фонарики сюда ставят. И вот здесь даже вот кармашек есть. Под липучкой. Вот мои приобретения. Спасибо за просмотр. Всем пока. Ребята, еще небольшое одно дополнение по Laserman Wave. Здесь есть колечко. Больше это касается любителей темляков. Вот такое вот. Вот оно достается. Вот. Темляки я сам люблю. Из паракорда себе делаю. Вот у меня темляк на Викториниксе. И вот он, вот такой темлячок на Широгорове. Вот. И колечко, если нет необходимости, убирается обратно. И все, и не мешает. Такой компактный получается мультитул. Все, всем спасибо. Подписывайтесь на канал. Пока.